Времена такие, киевляне особенно, и контекст Киевской области, если брать, суета. Человек, если с вами встречается, с у вас нет времени посвящать ему постоянно время, но когда вы его привязали, скажем так, в добром слова, вы научили его читать в друзья дорогие, Бог обещал благословить свое слово. Оно не возвращается ко мне тщетным, но делает то, для чего я приготовил его. Одним оно будет во спасение, а другим во свидетельство и в будущем наказание, друзья, вот это же Иванне будет. Поэтому вот этого человека, этот человек очень ценный. Вот этот человек у нас, вот он, кто тот человек. Поэтому молитвенный список очень важен. В церкви каждый раз благодать, я говорю, друзья, дорогие, как у вас с личным молитвенным списком? Еще один момент. Мы каждый, каждую неделю мы спрашиваем друг у друга, как ты рассказывал, кому ты рассказывал в на среди недели. Кому Где? ты рассказывал в на среди недели. Я понимаю, что один, друзья, момент, один из базовых принципов евангелизма не все люди, которых вы рассказываете Иваны покаяются. Но один момент скажу так. Если вы говорили Иваны кому-то, и, кому и кто-то даже потом войдет в удел ваш, Бог, Он замечает сеятеля. И Он говорит, что и потом некоторые люди, вы войдете в удел чей-то, скажу так вам. Если вы сеете Иваны. Но у вас должен быть личный молитвенный список. Не проигнорируйте это. Простые вещи вы скажете, слишком просто молитвенный список. Один плюс один. Да, слишком просто. У нас в церковь каждый, каждый, каждый год крестит 20 людей, больше 20 людей. В данное время люди идут, идут, потому что есть подотчетность. И каждый раз у меня спрашивают люди, кому ты рассказал Владимир Вангель? Хороший вопрос, согласитесь, кому ты рассказал Евангелия? И я открыт для людей. Я открыт, чтобы раскрывать свое, свое сердце и говорить, я не рассказал или я рассказал. Стараюсь рассказать, я понимаю, эта подотчетность не помогает двигаться правильно, друзья. Всегда ведут списочек. Каждое утречко отсылаю смс кем нибудь знакомому, рассылаю, рассылаю, рассылаю. И вижу, есть реакция от некоторых. А это значит, что есть качество ученика, желание знать истину, друзья. Поэтому простые вещи. Простые вещи. Правая рука запомнили? Еще раз. Все хорошо, когда создаем заповеди Божьи. Грехи наши поразили разделение между нами и Богом нашим. Милость возносится судом Иисусом умирает за наши грехи, друзья. Палец по Завета пока не сверут его мне. И это я слабенький, и ты слабенький. Христос говорит, я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. Это только в фильмах с показывают сильные. Друзья дорогие, мы настолько ограничены. Мой знакомый всегда говорит, сынок, запомни, ты уязвим. Я уязвим. Я не верю в христианство в одиночку. Когда мне человек говорит, моя церковь вселенская, а мы пастор Иисус Христос, я говорю, да, имя твое блуждающий электрон. Я не верю в церковь в одиночку, вообще нонсенс какой-то. Христос говорит, где двое или трое, в элемент там я последний". Я верю в то, что врата ада, не одолеют церковь. Я не верю в футболиста без команды. Это, это ну, нонсенс. Как это? Я футболист, а где твоя команда? Нет. Я не верю в солдата без армии. Это только в фильмах, и в стихотворении Владимира Маяковского единицы, и то он говорит ноль, единица ноль. Необходима церковь. Если с человеком давались, давай пойдем с тобой на малую группу, давай с тобой вместе пойдем церковь. Очень важные пальчики, друзья. Итак, запомнили все эти пять. Очень простая модель благовестия. Еще раз один момент. Я пойму, что среди вас могут быть благовестники, которые умеете благовестить. Но модельки уравнивают шансы. Модельки помогают вам держаться идти в строю. Моделька, если мы начали, может быть так, мы начали благовествовать человеку, он говорит «Слушай, а у вас есть иконы?» И мы как заклинились, мы рассказали все соборы иконотворческие, и мы говорим «Я, «Я благовествовал». Не факт. Если не было вот этого парчика, мы не говорили Евангелие. А Библия говорит, что Евангелие, напоминаю вам Евангелие, спасаетесь, веруйте, есть нечетное веровали. Четыре элемента жизни Христа. Умер за грехи наши. Погребен, воскрес, явился. Если этих четырех аргументов не было, и мы это не рассказали, нельзя называть нашу речь евангелизацией. Это не было евангелизацией. Это мы рассказали про нашего Иеря, про нашу церковь, какая она классная, какие у нас свадьбы, какие у нас семьи. Мы рассказали о чем угодно, о смысле жизни даже философски можно рассказать и пройти, просто делать всю книгу Иглесиаста. Но только лишь Евангелие, сила Божия, это спасение друзья. Об этом не забудьте. Поэтому модельку не забудьте. Еще один момент. С кем-то из вас встречусь потом. И вам просто глянут в глаза. Я настойчивый человек, скажу честно. Скажу, слушай, расскажу друг, дорогой, помнишь? Если вы думаете, что вы так скажете, ну там, а, что, что, что я должен рассказывать там? Ничего страшного. Вам ну, кому-то будет неудобно. А мне будет тоже неудобно будет думать, слушай, приехал, зря время прыгал. Поэтому попробуйте запомнить. Попробуйте запомнить, друзья. Хорошо? Идем мы дальше, друзья. Да, слава нашему Господу. Идем дальше. Найдите человека, а. Отличительная черта потенциального ученика – это желание знать истину. Желание знать истину. Мы поняли, что четыре вида почвы есть. Мы поняли, что Бог меняет почву, да? Войти в чьи-то уделы можно, друзья. А семя растет, это что там? Семя растет само собой, друзья, запишите. Вот. Понятие, мы понимаем, в Библии есть понятие ценности образа, друзья. Обычно, обычно прообразы значат одни, одно и то же. Семя – это слово «прообраз» растет само собой. Семя растет само собой. Греческое слово «автоматы». Очень хорошее слово. Сам собой действующий, самодвигающийся. Десятый пункт. Очень важный принцип опять благовестия. За малой группы особенно, друзья. Классный момент. Христос говорил, есть человек мира. Или, ну, переводится у нас так в славянском переводе, на синодальном переводе «сын мира». Сын мира. Запишите, это может быть любой человек с репутацией. С репутацией. Репутация будет разная, хорошая, плохая, да? Она часто на основании характера появляется. Характер формирует репутацию. А найдите, найдите сына мира? Или? Да, человека мира запишите, человека мира, чтобы вам не перепутать. Человек мира, очень значимый человек. Христос говорил, что если будет там сын мира, в дом вы войдете чей-то. Сказал, что он там даже жить. Помните? Живите там. Человек мира, если вы начинаете домашнюю группу, а? да, если с миром принимает, сын мира, человек с репутацией, помните самарянку, репутация есть? Да есть, ох, у нее репутация. Это кошмарная репутация, если бы пришла бы нам такая женщина. Знаете, самарянка, чтобы, самарянка ну, так, чтобы была, скорее всего, очень красивая женщина, чтобы пятерых мужиков закадрить, надо иметь необычайно красивую внешность. В душе ситуация очень плохая. Христос дает понять, что если не будет духовная составляющая, вода живая, чуть позже написано, это сказал он в Духе Святом, да? Если не будет вот этого, очень все плохо в жизни людей. Но самарянка, когда потом возвращается в свое селение, говорит, пойдите посреди человека, который рассказал мне все. Не он ли мессия? Репутация есть, есть. И люди идут. Репутация, это скажу так, что может быть человек там, допустим, ну, вот его на улице знают все. У нас такой есть на Аболоне, дочерний наш, наш центр взял был хлопца одного такого. Его на, на, на районе называют так «Вова из гроба». Захотите, выйдите в YouTube и послушайте свидетельство. Вова из гроба, так и называется. Он в гробу просто жил. Вот скажу так, ночевал, жил, там, бомжевал, в гробу просто человек жил. Будучи живой, в гробу жил. Ага. Это репутация. Когда его жизнь меняется, окружающих есть куча вопросов, на которые они логично себе не могут объяснить никак. Атомы не справляются. Самарянка приходит, если она раньше ходила в зной, потому что, чтобы не быть замеченной, тут она приходит, слушай, и совсем по-другому все. Возьмите Захея, человек с репутацией, еще и какая репутация, слушай, его ж ненавидят практически, но если жизнь меняется, кардинальные перемены замечают люди когда Чарльз Пажин говорил так, что когда, когда ювелир хочет показать свои самые лучшие изделия, он выносит их на черном бархате. На контрасте, братья мои сестры, виднее, виднее. Кого взять? Леви, Леви, Леви. Написано, что Леви вообще не собирается в одиночку идти за Христом. Только с Христом познакомился, сразу собирает. Вы представляете, толпу собрал дома, написано, многие мытари и грешники сидели там. Охер компания. И Христос там проводит время с ними. После этой компании он получает Если вам дадут такую кличку, тут Пряса Хмельницкий, это у вас хорошая личка, друзья. Если у вас в сердце с Христом все в порядке. часть репутации. Один из лучших вариантов, это прямо у него начинать домашнюю группу. Я помню, был момент Серега Качнов, тот парень, о котором говорил. Мы на Ленинградове начинали, мы группу хотели начинать. Я помню, первый раз встретился с Серегой, я говорил, здоровый очень парень физически, улыбка на, вс на, всю планету. Я подошел, говорю, Серега, так и так всем ним разговариваю, и он говорит, рассказывает ситуацию. И я потом через пару дней говорю, Серый, давай начнем у тебя домашнюю группу. Он говорит, давай. Серый пошел по району, прошелся, пригласил людей на это самое, к себе на группу. А не прийти к себе на группу, это, ну, рисковать здоровьем, скажем так, это просто. И люди пошли, Мама его заходит, первый раз зашла так на руку, говорит, я же минуточку посидеть, послушать. Мама села, через несколько месяцев выходит на собрание и говорит, пришла на минуточку, осталась навсегда. Сейчас мама идет учиться на душе попечительства, уже друзья. Человек с репутацией, не игнорируйте их. У нас тенденция такая, что мы стараемся людей второстепенных из компании вырвать. Вы его не вырвете. Работайте с лидером. Лидерство определяется одним термином – влияние. Если видите компанию, сидит пацанов, скажем, две лавочки образно, говоря, 8 человек. Лидер определяется очень просто. Вы приходите в компанию, задаете пару вопросов. Знаете, от кого все ждут ответ? Знаете, сидит 12, на кого все смотрели? Петр отдает ответ. Всегда все знают, лидер будет отвечать. Приходите, я вообще-то интересный момент. Люди с репутацией, замечаешь пацанов, которые там авторитеты. Давайте им брошюры. Не давайте им каждому Необходимо иллюзию дефицита создать. Дайте 2, 2 брошюры на 8 человек. Тогда они будут читать. Не надо, дайте вам все, не надо еще. Нет, 2. На толпу. Это хороший момент. Они потом забивают место. Кто начинает первый, кто второй читает. Это очень хороший момент, друзья. Репутация. Итак, человек мира. Лучший вариант проводить домашние группы прямо у него. Прямо у него. Теперь 4 вида почвы прошли. Репутацию прошли. Берите в внимание объединяющий фактор микрокосм. Проводите внеплановые мероприятия. Микрокосм. Запишите его это слово. Проводите внеплановые мероприятия. Берите в внимание объединяющий фактор микрокосм. Микрокосм. Проводите внеплановые мероприятия. <coughs> микрокосм это среда обитания. Это просто очень термин. Среда обитания. Поймите мы. Мы бывает хотим человека вырвать из его контекста. Допустим, мы говорим, приходите в церковь. В основном, когда идет речь о мужике, что мешает мужику прийти в церковь, знаете что? У него в голове один пункт, что подумают хлопцы. Я вам просто говорю, у него в этот момент уважа... Уваж, ты меня уважаешь. Там, ну, понять, микрокосм, каждый микрокосм держится на идеологии какой-то. Чаще всего в украинский контекст мужики просто бухают вместе. Нет идеологии. Ну кто-то спортом занимается, рыбалкой. Но самые действующие в Украине это просто люди пьют вместе. Все. И когда мы говорим прийти в церковь, знаете, что у него пункты по умолчанию. Что скажут хлопцы? Понятное дело, что хлопцы там даже палец на сечение за него не дадут, но он верит в то, что хлопцы должны ну, сюда. что сусиды скажут? Я помню, как глава Севсовета однажды благовествовали, и она покалась, говорит, Володя, ты, ты, ты понимаешь, что